И вот так мы занимаемся своим любимым делом. Надо вот этих паразитов поубивать. Как говорится, наши огурчики должны жить в чистоте и в свободе. Так же, как и мы. Так что, друзья, занимайтесь своим любимым делом. Не во вред своим финансовым возможностям. А финансовые возможности можно всегда улучшить, повысить. Так что, если есть вопросы, по ссылке в профиле, пожалуйста, пишите мне, всему научу, как зарабатывать и повышать свой доход.